В глазах твоих родных заметная усталость, а на висках твоих, ой, чего там, на висках велеет седина. Но ты не верь тому, что старость к нам подкралась. Поверь, что в жизни есть такая полоса, и нисколько мы с тобой не постарели. Подпевай. Только головы немного повелели. Отшумят и отметут в своем метели. Будет снова звон капели. Владимир Андреевич, чтоб много-много было капели, творчески. Я хочу вообще тебе признать, ну, тебя как творческого человека, как человечка вообще. Спасибо тебе за то, что ты есть. Простите за вокальные данные. Аплодисменты, дорогие друзья, за теплые, прекрасные пожелания. Спасибо большое, Любовь Григорьевна. Спасибо большое.